Какая ошибка может привести к взрыву? Обычный химический тест превращается в бомбу с часовым механизмом. Студент забывает выбросить раствор после опыта. Жидкость стоит несколько часов, потом несколько дней. И вдруг взрыв. Осколки пробирки разлетаются. Лаборатория в хаосе. Что произошло? Это реактив Толлинса. Безобидный комплекс серебра. Но если оставить его на время, он образует взрывчатый азид серебра. В лаборатории его уничтожают сразу после опыта, иначе катастрофа. Одна забытая пробирка, и ты получаешь самодельное взрывное устройство.